Opel Combo, пригнанный с Европы. При резком ускорении начал слышаться свист. Диагностика показала, что это свистит из-под выхлопного коллектора первого цилиндра. Видно, что выпускное окно на головке вот черным покрылось нагаром. Да, вот эти вот все исправные. Видно, хорошие обжатия. Но поменять прокладку на машине с турбиной, конечно, это тот еще геморрой. Ну, на удивление, так как машина новая, все болты открутились, ничего не закисло, не заржавело. Что нужно для этого сделать? Не получилось вытащить трубку EGR, поэтому турбину я оставил прямо на машине. Чтобы снять коллектор, снизу открутил кронштейн приемной трубы, разъединил ее с гофрой. После этого этот открученный стык отходит ниже. Снял патрубки, подводящие, отводящие от турбины на интеркулер и от воздушного фильтра. Выкрутил датчик давления масла и снял все наконечники со свечей накала. После этого коллектор отводится в сторону и ставится на место. В принципе, самое муторное — это вставать вот эти нижние болтики. Для них очень плохой доступ, но все сделать реально. Сейчас будем зачищать, собирать, покажем, что получилось. Вот так выглядит установленный коллектор. Установлена защитка. Все защитки, патрубки. Вот. Пробный пуск уже был. Все хорошо. Снизу сейчас покажу, что нужно было открутить. Снизу откручивается вот этот хомут соединения глушителя, крепление катализатора к блоку и еще опора резонатора, опора гофры, чтобы удобнее было ее снять. Теперь машина работает тихо, не действует на нервы постоянным свистом, поэтому не бойтесь, все получается, все делается относительно просто.